Слушай, а как ты думаешь, Россия победит в этой войне или нет? Сто процентов. На? Ни одной войны одной. А почему ты так думаешь? Ну это просто история. И нет, не говорю, нет, не история. Не опираясь на историю, назови мне причины, вот по которым Россия поб... не может не про... ну, не победить в этой войне. Почему? А там я смотрю Владимир Владимирович Путин, вот если кнопку нажмешь, и тогда никого не будет. Ну, я, я что, думаю, изменится, из, что изменится после того, как он нажмет кнопку? Нет, ничего, а он сказал, никого не будет. Он попадет в рай, мы все по него в рай. Uh -huh. А там страны мира не будет. Ты готов Кто умереть за Путина? Конечно. Готов? Раз он так сказал, значит мы в рай же, а вы, а вы в ад. А ты еще нет, нет, я спросил не знаем, тебя. Ты готов? Смотри, ты. Подожди. Ну не Дай я тебе вопрос задам. Да, я тебе вопрос задам. Ты готов, чтобы Давай, ты да. погиб, и твои дети погибли за Путина. И внуки твои. Вот чтобы да. они все погибли за ну, Путина. За детей... Я за детей не говорю, я лично за себя. В смысле, за детей не говорю? Ну так они же тоже погибнут. Ну зачем? Ты бы хотел, Но чтобы что твои дети есть? погибли если за Путина? Ну, вы... если вы не если вы не понимаете что вам смерть подожди а он, а он не может тише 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 вы напали на украину а сейчас ты готов Кто напал? Кто напал? а сейчас ты готов пожертвовать своими детьми ради амбиции Путина я правильно понимаю или нет а